Всем привет! Сегодня расскажем простой рецепт от кашля из черной редьки и меда. Им же можно лечить простудные заболевания, бронхит, укреплять иммунитет и так далее. Это лекарство отлично очищает бронхи и помогает от сильного кашля, смягчает его. Черная редька у нас со своего огорода, а натуральный мед мы купили у пчеловода. Он его собрал буквально пару недель назад. Но черную редьку и мед можно легко найти на рынке. Мы уже снимали видео про редьку с медом, и там подробно рассказывали про пользу этих двух ингредиентов. Обязательно посмотрите. Ссылочку оставлю в описании под этим видео. Сам способ там немного другой, но суть та же. Скажу только одно. Черная редька с медом – это одно из самых эффективных средств от кашля, как для взрослых, так и для детей. Противопоказания, конечно, есть. Это в основном аллергия на эти компоненты. Моем черную редьку, очищаем с нее кожуру, нарезаем редьку небольшими кубиками, кладем кусочки редьки в банку. Сверху заливаем натуральным медом. Через некоторое время редька должна пустить сок, ориентировочно через 2-3 часа. Так как у нас редька кусочками, то уже через час будет достаточное количество сока выделяться. Мы купили свежий мед, он еще не засахарился. Продавец сказал, что откачал его буквально 1-2 недели назад, поэтому он такой жидкий. Много лить меда не надо, иначе мы не получим тот чудодейственный сок, который нам нужен из черной редьки. Ведь за счет меда из плода черной редьки и образуется целебный сироп-сок. Перемешиваем, чтобы все кусочки редьки были в меду. Вот визуально это выглядит так. Получается у нас кусочки же в меду. Покажи, Максим, сюда. Вот столько мы уже меда использовали. И потом покажем вам результат. Закрываем крышечкой и оставляем где-то на 2 часа, чтобы наша редька с медом пустила сок. Мы залили редьку медом и перемешали. Как видите, все кусочки просто слегка покрыты медом сверху. Сироп очень приятный на вкус, дети его пьют с удовольствием. Как только образуется в банке сок, можно природное лекарство уже употреблять. Этот сладенький сиропчик можно давать от кашля и простуды, как взрослым, так и детям. Если ребенок чуть постарше, то можно ему также давать сами кусочки редьки в меде от кашля. Будет аналог леденца от кашля. Когда сироп заканчивается в банке, необходимо добавлять еще немного меда, чтобы выделялся сок. Если куски редьки сморщатся, то есть вы их не употребляли, тогда нужно все повторить с новой редькой и медом, а сморщенные куски можно выкинуть. Как правило, взрослые могут принимать 3-4 столовых ложки в день. Детям поменьше, конечно, дозировку давайте. Например, по 1 чайной ложке 3-4 раза в день. Дозировку вы видите на экране. Вот уже через некоторое время, видите, мед превратился в сок. И уже у нас вот кусочки легко плавают во всем этом. Можно употреблять. При желании можно натереть редьку на терке, залить немного медом и сделать такую пюреобразную полезную массу. Через 1-2 часа просто кушать все вместе. Ложечкой для профилактики, для укрепления иммунитета или же для выздоровления, если уже заболели. Вот так выглядит редька с медом через 5 часов. Очень вкусная масса и полезная.
На сегодня все. Если вам понравилось видео, ставьте лайк и будьте здоровы!